Дефлю Стронг – Сила для розблокування носу та лікування нежитт. Поставки американського оружия на Україну приостановлені офіційно. Те, про що так роками мріяла російська пропаганда, нарешті сталося. Дональд Трамп призупинив військову допомогу Україні і одразу перетворився на найкращого друга Росії. Трамп проявил себя как нормальный человек. Похоже, что Трамп действительно просто нормальный человек. Я считаю, Трамп достоин выдвижения на Нобелевскую премию мира. Хотя я нагадаю, пару недель тому про Трампа на Ростова говорили вот так. Трамп, как бы мы его сегодня не смотрели, и не, я извиняюсь, не рекламировали, это наш враг. Лютый враг. Которію точно для Росії не бажає ні просвітання, ні розвитку. Друзі, це ваша улюблена рубрика Обережно зомбоящик, і я, Анастасія Норіцина. У цьому випуску спробую пояснити вам дії президента Трампа. Хоча насправді це дуже важко. Ну і як завжди, показати, як на це все реагує кремлівська пропаганда. Але ви, будь ласка, не забудьте поставити свій лайк під відео і написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Начинаем с невероятной сенсации. Поставки американского оружия на Украину приостановлены официально. Соответствующий приказ Трамп отдал министру обороны Питу Хэкзиту, сообщает Bloomberg и Reuters. Пауза продлится до тех пор, пока Зеленский публично... То есть на камеру не извиниться перед Трампом за скандал в Белом доме. Речь идет о критических боеприпасах, дальнобойных ракетах и снарядах для артиллерии. Рейтерс пишет, что США изучают и снятие санкций с России. Сам Трамп ночью заявил, что одни извинения Зеленскому уже не помогут. Трамп при этом впервые разделил народ Украины и Зе. Завчив, що долго Зеленський в такій позиції не про американський президент Дональд Трамп остаточно обрав сторону у цій війні, обрав сторону агресора і допомагає йому схилити Україну до капітуляції. Тож тепер на розтаве він національний герой. Тем паче, зупинив навіть ті пакети допомоги, які раніше ухвалив Байден. Зато журналисты уже точно знают, что недополучит Киев от Вашингтона. Помимо ракет атакам в партию вооружения, которую якобы заморозил Трамп, должны были войти ракеты «Стингер», боеприпасы класса «Воздух-Земля», беспилотные системы и снаряды для установок «Хаймерс». Агентство Рейтер и Блумберг, ссылаясь на свои источники, утверждает, что речь идет о, о, даже об оружии, которое сейчас уже находится на полпути в транзитных зонах. Возможно, это как раз тот пакет почти на 4 миллиарда долларов, который утверждал еще Байден. При этом эксперты CNN уже почитали, что без новых партий Киев продержится, очевидно, недолго. Взагалі не здивуюся, если далі Трамп прямо повторить тезы Путина про денацификацию и демилитаризацию – Ми дізнаємося вже від американського президента, що Україну створив Ленін. В нас тут одні росіяни, які хочуть додому в Росію, і що на нашій території розробляється брудна бомба. До цих інформаційних атак треба бути готовими. Зеленскому необходимо идти на уступки. Смотрите, Дональд Трамп раз за разом говорит, у нас были хорошие разговоры с Владимиром Путиным. Мы мощно приближаемся к разрешению этой ситуации. Что это значит? Это значит, что американская страна плюс-минус готова пойти на те условия, которые Владимир Путин еще 14 июля, июня, по-моему, озвучил, о вхождении четырех областей в состав Российской Федерации, о демилитаризации. Я думаю, что это уже понятно, что так и будет. Насправді це все частина так званого мирного плану Трампа. Йому треба негайно завершити війну, а Путін не готовий до переговорів. Він готовий лише прийняти українську капітуляцію. І не думайте, будь ласка, що українська поступливість навпаки призведе до збільшення військової допомоги. Ні, бо військова допомога дозволяє продовжувати війну, а Трампу потрібно її закінчити. Трамп хоче не просто вілічує США, він хоче укріплення фінансової. И экономической мощи поэтому любые преграды на своем пути он будет убирать движением ноги и в данном случае позиция евросоюза это анти трамповская анти-американская позиция трампу не нужен сильный монолитный евросоюз ему нужны во главе европейских государств такие лидеры как виктор орбан в главе венгрии Втім, якби не раділа Роспропаганда, знайшлися там і ті, хто вирішив раптово стати на бік України. Ну чи то просто морально нас підтримати. Бо прямо в ефірі пропагандист Фьодоров почав говорити ну точно не те, чого хотіли почути від нього ведучі. У мене був шок поставки ворожині. Ви встигли викрикнути в самому началі, що все не так. То тобто американці не остановили воєнну допомогу. Американцы приостановили войну. А какая разница? Это очень огромная разница. Огромная разница. И я хочу вам объяснить, что э, эта приостановка была сделана очень специфическим образом. Она была сделана в виде указания министру обороны США. А не... Так это ё моё, это все же меняет. Нет. Как же это, я сразу этого подумал? Это да. все меняет. Всё потому меняет. Потому что так. если ну, бы это был да. указ. Так. Так. то это было бы другое дело. Этот указ был бы тут же заблокирован в любом там, федеральном так. суде Нью-Йорка. или. А теперь нечего блокировать. А теперь блокировать нечего. Так. Теперь, так, так, может, поэтому э, так и сделано? Чтобы вот и специально вы... сделано, ну, понятно. Так... Но это ничего не меняет. Почему? Не меняет. Потому что на вчерашний вечер из поставок, которые э, были для Украины, 87% вооружений поступили уже на территорию Украины. 12% вооружений находится на территории Польши на сумму 980 миллионов долларов. Так. И 1% находится на территории США. Это переброска там... То есть от эти, от... К, это, это крохи. Сразу это уточнить. крохи. От это уточнить. крохи. От это крохи. Это сразу. крохи, потому что ничего не меняет. Потому что это самый почти миллиард. На фоне 6 миллиардов евро, которые уже получила Украина с начала года, они... уточню а про Кроки сразу, потому это что раз. это важно. Во-вторых, во да, там есть, не. там меньше будет атак, и прочее. Но самое важное, мины, артиллерийские снаряды, они есть не. и не. идут. В, это же, дальше, в той что же будет? Словакии, и а, поэтому да. это ничего на линии фронта не, не, не будет а. менять. Як там воно будет, мы побачим згодом. Как сказал радник кривника офиса президента Подоляк, Украина умеет адаптироваться до таких ситуациям. Ми вже мали досвід довготривалого призупинення програм мілітарної підтримки з боку. США. не пропали тоді, не пропадемо й і зараз. Хоча може бути важче. Америка поетапно, але чітко стає на бік РФ. слова, маніпуляції та погрози не допомогли змусити Україну капітулювати, тож тепер вони переходять до прямих дій, таких як зупинка допомоги. Росіяни ж, вимагаючи, відключити Starlink і позбавити нас розвідданих. И нам от американцам нужно всего лишь три вещи. Ну, понятно, прекратить, прекратить в, финансовую и военную помощь Украине. Второе, это, так сказать, отключить им Старлинки. Третье, прекратить давать данные со спутников. Все. Все. После этого мы туда войдем как нож в масло. И, так сказать, и вся эта пничит в течение нескольких месяцев будет зачищена. Мало остановить военные поставки Украине. Надо сделать их со стороны США бессрочными. Это будет самым важным и фундаментальным вкладом Соединенных Штатов Америки в остановку кризиса вокруг Украины. Далее абсолютно необходимо отключить Старлинг. Вот по щелчку пальцев 5 минут Илон Маск по указанию Трампа отключает Старлинг, и Вооруженные силы Украины больше не могут вести полноценные боевые действия. То же самое касается выключения военного сегмента. Глобальные спутниковые навигационные системы США, услугами которых пользуются украинские военные для нанесения дальних ударов по объектам внутри территории России. Но в арсенале Трампа есть не менее эффективные средства. Во-первых, Трамп с полным основанием, на, опираясь на решение национального законодательства, может запретить любые поставки европейских вооружений Зеленскому, если в них есть американские комплектующие. Если Трамп сумеет действительно убрать Зеленского как политическую фигуру с глобальной шахматной доски, которая разыгрывают европейские кукловоды, если он действительно путем жестких мер надавит на Украину и принудит ее к миру, я считаю, Трамп достоин выдвижения на Нобелевскую премию мира. Трамп на секунду Достой. вы продолжите, просто пока мы не успели влюбиться в Дональда Трампа, а вы прямо подводите нас к этой черте. Хочу вам показать одно заявление Трампа, где он рассуждает на тему того, что он как президент США приносит России исключительно горе. Это прямая цитата к разговору про Нобелевскую премию мира. Смотрите. If you think about it, under... Если подумать, при президенте Буша они получили Грузию, верно? Россия получила Грузию. При президенте Обаме они получили крупную военно-морскую базу, большой кусок земли для своих подводных лодок. Вы это знаете, верно? Крым. При президенте Трампе они не получили ничего. А при президенте Байдене они попытались захватить всю Украину. Если бы я не пришел к власти, они бы захватили все. Знаете, что я сделал для русских? Я дал противотанковые ракеты украинцам. Вот что я сделал. Я ввел санкции против России. Я дал украинцам джавелины. Вы видели, как они уничтожали российские танки? Танки двигались на Киев сотнями. Их невозможно было остановить. А я дал Украине джавелины. Путин — тот, кто скажет вам, что для них это было не очень хорошо. Дело в том, что я просто хочу справедливости, но подумайте об этом. Я не дал России ничего, кроме горя. Я не дал им ничего. Я дал им санкции и джавелины. А потом они говорят, как я симпатизирую России. Справедливости ради, никакие танки российские в сторону Киева не двигались, когда Трамп дал Киеву джавелины, речь шла о конфликте на Донбассе. И он действительно дал джавелины и потребовал, чтобы они применялись исключительно на юго-востоке страны. Продолжаем. Будем рассматривать эти слова Дональда Трампа как покаяние. Так точно. Те, что делал Трамп раньше, еще за первой каденции, вообще не варто. Хоча я нагадаю, що тоді війна також тривала і ніякого миру він не приніс. А за час теперішнього правління Трамп взагалі не надав жодної копійки допомоги, а тепер ще й розглядає скасування санкцій проти Росії. Чтобы окончательно привести в чувство Зеленского, разговор с позицией силы выводят и на уровень санкций. Если верить, рейтерс их Трамп планирует отменить. То есть, захотев слишком много, Украина осталась ни с чем. Планы Киева получить замороженные активы России в качестве репараций вызывают в администрации Трампа исключительно смех. Say, Нужно было сказать, мы любим и ценим Соединенные Штаты Америки. Мы хотим, чтобы вы были на нашей стороне. Мы хотим мира. Но вместо этого Селенский сказал, я хочу 300 миллиардов долларов репарации от России. Я хочу, чтобы они убрались с моей земли. Я хочу всю землю. Всю землю. И репарации, и гарантии безопасности. Серьезно, вся земля ⁇ это слишком далеко. Это не миротворец, это источник проблем. Как бачите, американцы прямо заявляют, что Зеленський винен в тому, что вимагає справедливого миру для Украины что называет речі своими именами, что Россия – это агрессор. Выявляется, не можно вымогать справедливости в этом мире. Нужно просто піти на поступки. Хотя ні, еще и нужно извиниться. Кать, что республиканские круги заявляют по части манеры Дональда Трампа вести переговоры? Он будет добивать Зеленского? То есть что нужно? Извиниться, извиниться? Извиниться на камеру, встать на колени, приползти в Вашингтон. Вот какой он Дональд Трамп по части таких инцидентов? Ну, то, что говорит, например, известный комментатор Fox News, Шон Хеннети, по его информации, американская администрация фактически потребовала публичных извинений от Владимира Зеленского. И а, без этих извинений никакого возврата к переговорам а, а, не будет. А, об этом не может идти речи. Ну так, и дякуємо, мы им недостатньо, и Зеленский им не такой, и взагалі чего це ми вимагаємо покарати Путина, якщо він же лідер сверхдержавы? Які ж ці українці нахабы? Если коротко, что должен сделать Зеленский? Лизнуть в сапог, встать на колени, а, что? У Есть примеры того, как Трамп прощал. Это классическим примером является Десантис или, например, Ника Хэлли. Ники, Ники Хейли. Первое – это видеообращение. То есть обычно записывается видеообращение, где можно даже не извиняться, просто сказать, что как бы, <проси> человек очень много сделал. Прости меня, белый господин, ну, на самом ты деле... был прав. Абсолютно во всем. На самом деле так многие страны делали, так делали, соответственно, Индия, Япония, целый ряд стран признавали его победу, между прочим, после этого, и давали ему комплименты. Это распространенное явление. То есть ближайшие... То есть ничего страшного, все унижаются, а зеленский. Сейчас придет просто... большая торговая война в цепь, Нужно в унизиться чуточку больше. Прямо у... А президент Украины не принизился ни туди, у в пятницу у овального кабинета, ни сейчас после припинення поставок сброи. Він чітко і зрозуміло відповів: Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів. Україна прагне миру, але справедливого і тривалого. Ми з моєю командою готові працювати під сильним лідерством Президента Трампа, щоб досягти тривалого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет. Далекобійних дронів, бомбардувань енергетичної та іншої цивільної інфраструктури, і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду. Ми дійсно цінуємо те, як багато Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. І ми пам'ятаємо той переламний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Наша зустріч у Вашингтоні у Білому домі в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Американський президент просто хоче, аби українці здалися. Джей Ді Венс, віцепрезидент США, підтвердив, що коли адміністрація Білого Дому вимагала від України поступок, вони не передбачали для нас жодних гарантій безпеки. Звісно, що ми на це не погодилися. Це і розлютило Трампа. Але ж на Росії ніколи не скажуть, що Зеленський відстоює інтереси України та її народу. Там подають ці новини ось так. Зеленського з позором вигнали з Білого Дума. Он допустил все ошибки, професіонали, скажуть. При цьому стало ясно, що чоловік абсолютно не підготовлена к ролі керівника держави, але підготовлена к іншої ролі. Кровавого вбивця, який приносит в жертву своим совершенно сатанинским амбициям миллионы людей. И готов тянуть весь мир в Третью мировую войну. Лживый, мерзкий, гадкий, каждое слово ложь. Про Бучу, про детей, про убитых мирных, про отказ обмен пленных. Каждое слово, которое произносил, было лживым. Но очень вот интересно. Стало ясно, что он дурно образован, дурно воспитан, совершенно не понимает людей, с которыми он ведет переговоры, не готовится. Ага, вот Вин сам и разумеет, с кем має справу, тому и не выдается, и не сдается. Я могу с уверенностью сказать, что такого телешоу лично я не видела никогда. Я не смотрю трэш-видео, может быть, там бывает и не такое, но не в курсе. Я никогда не смотрела «Дом-2», может, и там бывало не такое, но тоже не в курсе. Вот лично я такого не видела. У тебя, Володь, в программе такого не увидишь. Здесь приличные люди исключительно собираются. В общем, этот позавчерашний день, ночь нам показали, что клоуны бывшими не бывают. Конечно, отвратный совершенно английский. Ужасный. Что только подчеркиваю, что у человека мания величия. Но когда у тебя такой отвратительный, неуверенный английский, а английский не такой сложный язык на самом деле. Если задаться целью, если тебе правильно его преподают, его можно выучить там довольно за короткий срок. Если ты не можешь говорить по-английски, Возьми переводчика, нет проблем, никто не будет Тем на тебя косо смотреть, что страны. ты не можешь на него говорить. Но если ты имеешь наглость и вот ту самую манию величия говорить с президентом великой державы по-английски, ну что, выучи этот английский как-нибудь и не позорься, и не делай так, что в половине случаев они просто не понимают, что ты несешь. Но Сначала надо подлечить зависимость. Потому это что да. мы это смотрели, я была вместе с людьми, которые разбираются, я сама не разбираюсь, но эти люди разбираются в подобных вопросах. Люди мне сказали, что видно, что он, извините, нанюханный да. прямо в, этом, в этот момент. А он поэтому и не и понимал, поэтому, что я цитирую да. этих людей, и поэтому такой борзый. Я говорю, а как вы это видите? Ну что ты не видишь, как он делает как-то вот так вот носом? Я, я не вижу, правда вам скажу, но мне прямо на стоп-кадр поставили, все четко объяснили. Значит, план такой теперь у Зеленского. Наркоклиника. Падлічуєм за завісимості далі психушка нейролептики, щоб вилічить манічку. Ну, і далі вже тюрма. Ну, як ви зрозуміли, яким тільки брудом росіяни не поливають зараз Зеленського, та й деякі американці також. Бо як писав громадський діяч, дослідник та викладач Валерій Пекар, Україна заважає їхнім планам. По-перше, ми не даємо зробити Європу беззахисною. По-друге, ми не даємо укріпити Росію, щоб розвернути її проти Китаю. Україна це прикра перешкода, яка має бути покарана. Саме тому зараз ми бачимо не просто зупинку зброї, але й активну медійну кампанію проти нашої держави. Директорка національної розвідки Тулсі Габарт в прямому ефірі американського телебачення просто дослівно цитує російську пропаганду. На Украине отменяют выборы, затыкают политические партии или даже объявляют их вне закона, а их представители кидают за решетку. Есть проблемы со свободой вероисповедания, закрывают церкви, заставляют молчать политическую оппозицию, СМИ полностью подконтрольны государству. Список этих явлений, которые противоречат демократическим ценностям, можно продолжать долго. Поэтому это все поднимает вопрос о том, как сказал вице-президент в Мюнхене. Понятно, что они сражаются против Путина. На ну за що вони сражаються на самом ділі, і розділяють лінії на самом деле, деле ценності, о которых они говорят? говорять, за которые выступает президент Трамп и вице президент Венс Свобода и мир». Спікер Палати представників Майкл Джонсон, так той самий, який раніше блокував допомогу, заявив, що Зеленський повинен одуматися і з вдячністю повернутися за стіл переговорів. Ну або хай хтось інший очолює країну. А Дональд Трамп опублікував у себе в соцмережі допис, де йдеться, що Володимир Зеленський не має іншого вибору, окрім як відступити і прийняти умови президента. США. тобто, якщо немає вибору, тоді що цілком припускаю, що Сполучені Штати Америки на якомусь етапі вирішать прибрати Зеленського силою. Вони великі майстри цієї справи. Не випадково новий голова ФБР уже заявив, що попросив Конгрес провести розслідування. Куда ж поділися сотни миллиардов долларов, которые они, небо то, выделили Украине? Есть много действительно веских причин для беспокойства, потому что Украина была известна как очаг коррупции и место для отмывания денег. Ладно, если бы мы отправили им 1 миллиард долларов, хотя эта цифра тоже не маленькая, но мы отправили в сто раз больше. А Зеленский умоляет весь мир дать ему все больше и больше денег. Как пишет израильский военный аналитик Ига Левін, схема, звичайна та відпрацьована. Непокірний український режим оголосять корупційним зеленського диктатором, а його оточення клікою нацистів, наркоманів та терористів, які нібито ведуть увесь світ до масштабної війни. Після цього у США безліч сценаріїв, як поставити свою людину більш поступливу, тож все, що ми можемо зараз зробити, довести, що ми не придатні до тиску, ми не можемо поступитися. Бо це означає поступитися життям наших друзів, родичів і, можливо, навіть власним. Ну а ще максимально пушити Європу, бо вони можуть бути наступними. Маски спали. Маски спали. Ми бачимо, що этой війною стоїть Європа в повний рост. А Європа є сейчас центром, куди збіжали. Ідеї, деньги. и исполнители того, что называлось Демократической партией США условно, но это центр либеральной демократии, волк идеологии, абсолютно богоборческой по своей природе, абсолютно сатанинской. Поэтому посмотрите, с одной стороны, Трамп со своим представлением о традиционных ценностях, которые гораздо ближе к религиозным. С другой стороны, сборище абсолютно. Стармер, Макрон, вся эта европейская подлость. Но мы должны видеть глубже. Мы должны видеть, как провинциальную Европу, которая потеряла свой смысл и свой центр, как эту провинциальную Европу сейчас вот рвет на части, потому что они не понимают, что... Представляете, насколько эти люди бездарны и насколько им нечего делать, если они могут позволить себе роскошь взять и Поехать вдруг с места в Лондон, погладить по головке Зеленского, показать Трампу, что они против него. Они же воюют сейчас уже не с нами. Они заодно бросили вызов Трампу. Поэтому с удовольствием буду смотреть, как Трамп воюет с Европой. Что кончится тем, что будет отторжение Гренландии, распад НАТО, развал Евросоюза. Зброя буде наша, а також наших партнерів. Будемо заходити у спільні програми, будемо проводити аудит, що можна замінити. Але головне працювати разом і не здаватися. Росіяни цього найбільше бояться. Можна, звісно, посміятися над всякий там бойової неусіди, і ми з завжди це робимо, але все-таки є великі країни, Франція, Германія, у яких є… оборонная промышленность. Мы себя обманывать не будем. Насколько они в состоянии и ментальном, и ручками раскрутить это все так, чтобы заместить американский вклад? Или не хватит там силы воли, силы технологий, силы денег? Нет, силы воли-то может и хватило бы, но тут объективных да. причин. Тут больше да. вопрос о э, ситуации с финансированием. Почему формально э, Евросоюз может выпускать все виды вооружений? Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.